Так, всем доброго времени суток. Решил сделать, так сказать, обзор салонного пространства с обзором Power Watcher. Так, тут приборы. Проехав только я до работы. По факту, ну вот я проехал 26,4, если по этому верить. По приезду температура 39 градусов мотора. Так, Power, -watcher, power -watcher, я 22,6. Ну, в принципе, 200 метров на цену, это нормально. Расход мой за два дня 72 ватт час километра. Э, остаток пробега прогнозируемый 27,9. То есть 55 километров ну, на 4,5 киловаттах. Ну, там не все 4,5 берется. Так, тут напряжение, ток уровень заряда батареи. Так, тут у нас количество циклов. Ну, это пробег, но ну, он не весь. Не всегда было подключено. Остаток в процентах, рекуперация. 8%, 72 вот час километра. 72 вот час километра получилось за два дня. в я, возил газовые баллоны ним один день ну, и, короче, забираю там жену, семью с работы с садика, ну, короче, втроем иногда ездим. То есть, если бы я постарался, ну, ездил бы сами и пытался экономить, то вписался бы я, думаю, 72-75, ну, десь так. Так, что тут у нас? Максимальный ток 132 ампера, минимальное напряжение максимально, средняя скорость 20 Максимальная скорость 42. Ну, по нашим тут проулочкам, в принципе, быстрейше и не надо. Так, тут меню настроек. Ну, за это мы показывать не будем. О, это не то. Это не то. Вот ну, так. В принципе, так получилось. Ну, подключив питание от этого, от бортового аккумулятора. Первые итоги если мы включаем, ну, якобы, зажигание. Включаю зажигание. Включается Power Watcher. Ну, либо в то, на чем оно остановилось. Так, в принципе, все.